Всем привет, катаны! С вами Мидзаки, и это пятая часть фанфика «Пойму тебя без слов». Простите, что я так долго не выкладывала части этого фанфика, просто у меня пока нет времени. Сами понимаете, школа, все вот эти вот покупки. Я постараюсь выкладывать фанфики чаще, но ничего не могу обещать. Ну что ж, поехали! Кот? Я подошла к коту. Котенок, что случилось? В ответ я ничего не услышала. Я положила голову кота к себе на колени и начала его гладить. Он уснул. Я аккуратно переложила его голову на подушку, легла рядом и уснула. Утро. Я открыла глаза, а кота уже не было рядом. Где же он? Подумала я и пошла умываться. Родителей не было дома. Я покушала, оделась и пошла в школу. В этот раз я не опаздывала, поэтому шла не торопясь. Я дошла до школы, и тут смотрю, кто-то выглянул из-за угла. Я не поняла, кто это, и поэтому зашла в здание школы. Вокруг никого не было. Где все? Неужели я опоздала? Думала я, и с этой мыслью поднялась в кабинет. Я открыла дверь, а там никого нет. «Тут кто-нибудь есть?» — громко сказала я. И тут все резко вылезли из-под парт. «С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения!» — прокричали мои одноклассники. Я обалдела, ведь такого никогда не было. «Спасибо огромное, меня еще никогда так не поздравляли!» Тут прозвенел звонок, и в класс зашли учитель Хлоя и Сабрина. «Так, ребята, все сели», — сказала учительница и начала вести урок. Все уроки прошли незаметно. Алья, Нина и Адриан вышли из класса первые. Натаниэль подошел ко мне и сказал: «Маринет, еще раз с днем рождения. Я знаю, что кот сказал, чтобы я к тебе не подходил, но ты можешь подходить ко мне, когда захочешь. Не слушай кота, он просто... неважно». «Спасибо. Держи, это тебе». Он дал мне шкатулку. Я открыла ее, а там была красивая золотая заколка. «Спасибо, Натаниэль!» Я дружески обняла его и пошла. А куда Маринет пошла, вы узнаете, когда наберете 200 лайков. Добавляйтесь ко мне в друзьяшки ВКонтакте, а также в группу и в наш паблик. Сколько бы лет вы мне дали по моему голосу, пишите в комментариях. Ну что ж, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, всем добра и всем пока!